Кашель и сопли – это серьезно. Их без науки лечить невозможно. Кашляет, плачет тоской человек. Бесперспективен его слабый век. Кашель и сопли – это надолго. Пересыхает родимая Волга. И Амазонка, милеет моя, в трубах ослабнет напора струя. Кашель и сопли отдавят нам пятки, и бесполезно бежать без оглядки. И смысла нету Обаму ругать. Время науки пришло помогать. Кашель и сопли предельно серьезно. И хорошо бы, чтоб было не поздно. Он экономику мира трясет, они плодородные земли затопят. Банки теряют от этого все, люди на пенсии вряд ли накопят. А на экране Никола Пуссен. Кажется, его работа «Аркадские пастухи», кажется, 1627-1628 года. То есть это, скажем так, начало 17 века.